Я тебе в рот дам. Будешь со мной дружить. Дружить? Да. Лицо, истинное лицо покажи свой. Чё давай будем с тобой аниме смотреть каждый день, гладить друг друга по голове. Покажи. Чего будем смотреть? Будем смотреть тобой тентакли. Эй, на человека не похож. Да иди нахуй, чё на меня так смотришь, сучка, блядь. Алло? Алло? О, бля, ты красивый. Спасибо. Спасибо. И мама всегда тоже об этом говорила. Стой, дайте... Понятно, парень умер. Привет. Пока. Привет, дочка моя. Не узнала свою кровину, свою кровь, да. Что вы там делаете без меня? Ругаемся. Ага, да, и ты пошла нахуй тоже. Алло? Здравствуйте. Ну ладно. Хотела, чтобы я приглашал тебя чаще в кино. Потому что в кино мы на людях все же темно. Привет. Ух ты ж, блядь. Да. Соскучился? Нет, сколько? Сколько кто там меня назвал плохим словом? Блять, мне страшно. Тому не поздоровится, тому не поздоровится. Ты такой страшный, блять. Да, я боюсь увидеть тебя. Мне кажется, что там какая-то огромная хреновина сидит. Ты чё, блядь, куда ты нарвался, ебала? Я тут, блядь, засрала уже половину, блядь, чё от рулетки, нахуй. Я слышу, там твои целлюлитные ляхи свалились на пол. Подними их, давай. Давай, детка, ебала, меня это так возбуждает. Ебалай, завались, нахуй. Потряси своими булками, давай. Завались, да. Ты пизды вообще, чё, ты пиздишь, как бы, да. Во-первых, ты меня не видел, видишь только ёлку, откуда ты можешь сделать такие выводы. Я вижу, только ебал стрёмно, я туда стрёмно ебал. Завались, нахуй. Я слышу. Пока. Всё, блядь, и голос у тебя чмошный. Я слышу. Стрёмная. Чё ты слышишь? Я слышу, как вы там лямзаетесь, маленькие толстушки. Я смотрю, ты сосёшь хуй, блядь. Ёй, блядь, мне страшно. Блядь. Ебать, страшный. Да, чуваку плохо. Ну, явно припадок. Может быть, вызвать скорую в Италию. Алло, здравствуйте, это скорая в Италию? Тут человеку плохо. Он умирает. Итальянец, да, вроде бы. Связь плохая, не знаю, где-то дома сидит. Но он не может. Алло, скажи что-нибудь. Speak you. Мучачес. Хуячес. Ебать, там уже свет белый ему виднеется. Походу, он конича двинет. Давай, аминь. О, все, свет. Господь ему светит, видимо. Ну ладно, давай, пока. Бля, мне страшно. Это я, твой друг, не узнала? Нет. Вчера так быстро от меня убегала, что свои трусы потеряла даже. А, я думаю, где мои трусы? Да, ну ничего страшного, я их простернула от черкашей на жопе. Попку-то надо мыть. Все-таки в гости идешь, да. Ну что, когда ты ко мне придешь-то снова? Ты аж соскучился. Блин, он мне будет сниться. Ты так страшно смотришь. Я посмотрю. Да не приближай. Вижу, что урод. Ебать. Брони страшные гюзды. Скажи мне свое последнее желание. Я его все равно не исполню. Я же не Дед Мороз. Но в дупло залезть могу. В дымоход. Понимаешь, да? Да. Мы с тобой подружимся. Я думаю, да. Ждешь Дед Мороза с подарками? Бля. Ёп. Да, согласен. Я должен жить настоящей жизнью.
Давай, наставь меня. Такой кринж, пизда. Скажи мне, скажи, что мне делать, чтобы быть таким же крутым, как вы? Страшно стало, да? Вот так я шалю с проводами вашими. Все, пиздец. Я люблю провода кушать. Осторожней, там моя рука оторванная. Че вы там делаете? Аниме смотрите? Я поглядел, ты хуёк у него торчит. Да я понял, отойди, ты меня пугаешь. Страшная ты рожа, твою мать. Господи, какой же ты страшный. Я поглядел, ты хуёк у него торчит. Ты себя в зеркало ты видел, а? Или ты не отражаешься? Это что, у тебя грыжа на лице или твой нос? Я поглядел, ты хуёк у него торчит. Я твою мать под столом. Сука, блядь, ты какой там мозг, блядь, у тебя зубы какие черные, блядь, заебал ты. Смотри сюда на меня, смотри, бля, на меня. Во, вот сюда смотри, бля, пиздец, бля. Кончены твои глаза, я тебя вот так руками. Жельберих, ты бишь, бельдери! Ты похож на чмошника, бля, ты это знаешь, бля. Я красивый! А, бля, ёбаный пэтэсэ, твои глазки как из жопы вышли. Да, какой-то странный мальчик, непонятный. Поставлю-ка я его на паузу. Раз, вот так вот, и все. Да, друзья мои, только я могу останавливать время.